Ты не поверишь, 83% городских жителей не умеют разводить костер, и только 14% могут отличить съедобное растение от ядовитого. Зачем это мне, скажешь ты? Ведь мы-то с тобой не такие, но есть маленькие тонкости и хитрости, которые полезно узнать даже бывалому туристу. С вами поделится опытом человек, который 40 лет ходит в походы и не меньше трети своей жизни провел в лесу. Заранее мы ничего не готовили, все произошло спонтанно. Одним пасмурным будним днем мы отправились на речку, и тут внезапно пошел ливень. Вот это классный повод, чтобы снять видео об бушкрафте. Мы покажем вам, как мы в реальном времени под проливным дождем натянули тент, развели костер. Есть такие мелочи, не зная которых вы вымотаете себе все нервы, занимаясь, кажется, таким простым делом. А еще мы поговорим о бушкрафте, Гриша расскажет о пользе топора и пилки в походе, а я покажу парочку ядовитых растений приморской тайги. Идет дождик, небо все серое. Так, мы приехали, льет дождь. Надо вот нам натянуть тент для начала. Закидываем веревку на сучок. Привязываем ее внизу, чтобы не лазить уже туда. Иногда бывает, что вообще невозможно никуда залезть. Просто берешь колобашку, перекидываешь через веревку, вот так вот, а завязываешь потом внизу. Но это если у тебя хватает длины веревки. Да, Гриш? Да. Так, потом, пока вот не привязали еще, он уже перекинул, пока не привязали тент, его надо перекинуть сначала через веревку, иначе потом его туда фиг закинешь. Так, вот я перекинула тент. Что, колобашка убежала? Ага. Колобашка, иди сюда. Да все, уже можно ее достать. Ага. Ну, теперь натягиваем. Теперь самое главное, чтобы не убежал тент. Он уже пытается это сделать. Вторую веревку мы привязываем тоже внизу. Не надо совершенно лезть вот туда на дерево, пытаться там оттуда свалиться. Просто вот сюда вот раз и привязала. Потом очень удобно это снимать. Вот у нас тент. Мы его натянем домиком. В эту сторону будет большая часть, а в ту часть будет меньше козырек. Сейчас нам надо сделать оттяжки. Основной компонент бушкрафта — это топор. Им можно сделать практически все. Пока замерился, привязан, да? Пока не оторвалось. Да. Так, вот показываем узел, который самозатягивающийся. И тут делаем петельку. Видно? Петельку. Схватываем это все вместе. И вот эту веревочку обводим одну петлю, вторую петлю, третью петлю и можно четвертую петлю. А теперь вот этот хвостик, который у нас остался, мы вот в эту первую петельку продеваем. Хопс. И затягиваем. Его затягиваем, этот узелочек. Получается вот такой узелок. Приблизь его. Вот такой узелок. Его можно как продвинуть туда, и можно его вот так вот раз, И вот все, так весь тент натягивается. затянуть Ну, прям. всё. Так, что мы имеем? Под проливным дождем мы насобирали из завалов от кучи какой-то дребедени, короче, такие вот плавник. Самое главное в разведении костра — это подготовка. Если вот эти вот ветки прямо сразу вот так вот взять, навалить, они никогда в жизни не разгорятся. Поэтому Гриша сейчас пытается нащепить палочек изнутри этого бревна, которые сухие. Ну, а если вы женщина
У вас нет топора и нету такого бревна. Что же вам делать? Помирать, что ли, в этом лесу? Вижу. Вот. Это вот называется индейское перо. Собираем. Ну, покажи ж красиво. Вот, оно перо. Прям такое вот. С ежиками. С кучеряшками. Вот так, по одному месту несколько раз делал. День. И получаются вот такие кучеряшки. Вот эти сухие кучеряшки довольно хорошо разжигаются. Тут небольшая хитрость. До конца не допиливаем. И делаем специально, чтобы там сделался остолоп. Да, надо. А для чего он нужен? А нужен он для Вот. начала расщепления. Как Для бы. такой же вот плоской штуки, чтобы ее сделать. В дупле он сухой. Вот это вот Гриша нашел в дупле, она сухая, крупняшка. Здесь у нас Большое дупло такое. целый магазин. Если захочешь, Здесь да. вот меленькие, здесь средненькие, здесь чуть-чуть побольше. И мы кладем это не сразу на землю, а на вот такую подстилку из палочек тоже. Ну скажи, что нашли или что? Ну это у нас смоляк, заготовленный из тайги. Он не Подними. сильно часто встречается. Это смолистый кедр, который пропитан. Он будет лучше спичек гореть гораздо. Ну, дольше. Собирай, по крайней собирай. мере. Вот. Они очень хорошо пахнут и очень сильно хорошо горят. Вот это смолячок. Сейчас Гриша покажет, как он загорается. Вон, покажи спички, как запакованы. 3 пакета. Спички запакованы в 3 пакета. Потому что под проливным дождем, когда ты, например, сутки или двое идешь, то они там будут уже совсем неудобно варенье. Вот, спичка горит. Сколько секунд? Не знаю, сколько секунд. 45 секунд. 45 секунд? Спичка? Да ну. Не В армии засекали. Да, это ранешные спички. Смоляк будет гореть гораздо дольше. И от него гораздо больше жара, потому что там смола. Вот. Теперь, Гриша, сюда складывай самую первую фракцию. Вот эти перья. Индейские перья. Вот такие вот кучеряшки. На. Ходи. Я не могу одновременно. Да? На, вот эти вот, только показывай мне их. Вот, подкладываем перышки Вот эти вот перья заготовленные. заготовленные. Мы их подкладываем вот сюда. Ну, чуть-чуть подождать, чтобы они разгорелись. Ну, они уже маленечко занимаются. Хорошо. Вот. Торопиться не надо. Сначала идет мелкая фракция. Тоже его сильно как бы душить не надо, чтобы кислород попадал. Чтобы был кислород и сильно заваливать сразу дровами не нужно. Чтобы был доступ кислорода. А теперь Так, шалашиком мы кладем. начинаем делать шалаш. Вокруг этих разгорающихся перьев мы складываем фракцию побольше. Вторую фракцию. Щепочки сухие, но которые они уже потолще. Вот огонь уже у нас хороший. И уже навряд ли задушится. Но расслабляться пока рано. Это пока еще работает смоляк.
Вот. Если тут сверху наложишь сразу мокрых палок, то что внутри хорошая разжига прогорит, а мокрые палки, они еще пока не зажгутся. И тогда костру будет кирдык. Вот одно индейское перо осталось незамеченное. Такое классическое, красивое индейское перо. Такое тоже можно в костер положить. Гриша делает вигвам. Здесь можно на этом этапе маленечко помахать хобой, да? А можно и не махать, когда все нормально. Ну ты тут делаешь такой сильно разреженный вигвам. Дыма много, поэтому кислорода мало, поэтому помахать. Вот в чем важность топора? В чем? Это как каша из топора. Ну при чем тут каша? Причем каша. Потому что некоторые говорят, что топор это лишний элемент. Лишний элемент в походе. Короче, Гриша опять все решил разломать и передвинуть костер в другое место. Потому Это что... мы его под тентом разжигали. Ого. О, вот так вот сейчас это будет плюхнуло бы. Мы разжигали под тентом. Ого. Это оно само? Да, само. Лети. Само, я вообще не трогала ничего. В таком сыром пойменном лесу, возле речки, найти дрова всегда очень тяжело. Ну, стоящие дрова, которые будут гореть. Потому что возле реки вот тут растет в основном толстая ольха, всякие кусты, вот, которые выглядят, как будто бы они сухие, а на самом деле они живые. Их вот очень часто ломают, это жимолость. Вот. Черемуха беспонтовая и ивняк. И путних дров найти очень-очень тяжело. Там вот Гриша из завала выковырил обкатанный ясень. Вот. Я снова возвращаюсь к этому завалу. Здесь, когда было наводнение и вода шуровала, тут обычно вот на ветках налипают вот такие вот кучи палок разных. Я вот его расковыряла, а там внутри они практически сухие. Вот эти вот такие вот палки, ну, они довольно хорошо. Это вот корни, они довольно хорошо горят в костре. Они уже без коры, обкатанные. Ну и вот дождь пошел только сегодня, а несколько дней было сухо. И они вполне себе тут сухие, там в глубине. Сейчас я их наберу для костра. Вот, костры бывают разные. Ну тут вот есть маньяк, который печеман и кочегар. Для обогрева, это не для Вот приготовления пищи. Для обогрева большой компании. Спина вся мокрая. Он весь, мы все промокли под дождем, пока был ливень, и мы собирали дрова. И поэтому вот теперь такой огромный колодец вот таких вот бревен. Спина не горит? Нет еще. Вот стоишь тут на довольно большом расстоянии и боишься, как бы не расплавились сапоги. Потому что от него идет очень большой жар. И вот мы очень часто вот так встаем, все возле костра, и от нас идет пар. Если бы этот шкуроход постоял хоть минутку, от него бы тоже пошел пар. Я бы это все показала. Но он не может стоять ни минуты. Надо куда-то опять ему бежать. Так, вот это вот Гриша будет делать таган для котелков. Он нашел в завале эту палку. Вот. Сейчас он ее достанет из речки. Тут же можно ее перепилить пилочкой. Да, можно. Да, но нужно помучиться.
и порубить топором. Да, топором тоже надо уметь рубить. Потому что мы видели следы от топоров, как люди рубят топорами. Вот он раз рубит с одной стороны, потом с другой стороны. Ух, красиво. Это ясенек, наверное. Да. Древесина красивая. Ну, наискосочек. Хоть Да пол... неудобно мне. Здесь просто место неудобное такое получилось. О, ну все, откромсал, короче. Откромсал этот брын. Ой, солнце вышло. Красотища. Вот как только костер разведешь, Как сразу и только, солнышко. да, как только все закончилось, уже вроде бы как и тепло тебе, и сухо, и костер у тебя есть. И тут же сразу и экстрим и заканчивается, и дождь прекратился. И красиво кругом, речка. Здесь вот какая-то ямка. Тут, наверное, разводили рыбу. Вот этот таган называется какой? Охотничий, да? Или какой? Охотничий. Ну, потому что туристы делают другой таган. Вот этот таган делают охотники-корневщики. Ну, они там через бревно бывают. Или через две бревно, рогульки. или мы втыкаем там, или в камни втыкаем. А когда две рогульки и перекладины, А это вот, пенное. ну и где? Чё? Ну, я хотела его снять, а ты куда его дел? Он только что стоял. А, ты рогульки забрал из него. Ну давай мы снимем. А есть таган другой. Вот такой. Когда две рогульки и перекладина. Гриша его называет пионерский. Ну, это как раньше вот пионеры ходили, туристы. Чем он удобен? А чем удобен этот, а чем неудобен тот? А можешь объяснить? В чем различие? Так мы палку таган взяли и просто... Это сейчас из-за дождя мы сделали. И тут на песке неохота. А так вот палку какую-то нашел, ее через бревно положил, на бревно сел, костер вот здесь, и на него котелки вешаешь. Как бы не надо ничего там втыкать, и с нее неудобно снимать котелки, это надо Ну да, там, ага. постоянно ее А это? перетыкиваться. висеть. Вот эти надо рогульки забивать в землю. Если ты их не забьешь, то у тебя котелки потом навернуться Упасть прямо. могут. Могут упасть, да. А у нас еще котелки обычно бывают очень большие. У нас компания ходит большая. Ну да, 10-литровые. 10-литровый ведерный котелок. Если Два штуки вешать. 2 штуки, если его сюда повесить, то большая вероятность, что они там окажутся на полу. Снова пошел дождь. Опять на речке капли. Но нам он уже не страшен. У нас есть большой костер из толстых бревен. Такой костер уже не погаснет просто так. Вот, он только его поставил, а там уже потихоньку закипает вода. Я почистила картошки. Сейчас мы будем варить картошку. Гриша вырубил. Для удобства снятия котелка с костра, чтобы руки не жечь, такая вот палочка, снималочка или хваталочка, как назовете, так она и будет. Вот она делается просто из развилки. Очень удобно. Потому Это что вот тот стагана, макушечка. заливай Все равно картошку. дерево погибло уже. Мы сейчас зальем картошку горячей водой. Красота. Ну и варим обед. Тепло, уютно, с костром. Вот мы сидим, ждем, пока приготовится у нас еда. Да, и Итак, калякаем о том о сём. Я, например, всегда о топоре. Некоторые говорят, что топор это лишний элемент в рюкзаке в походе. Пусть они под дождем, пусть там сегодня может не сильный, не проливной, но хороший дождь был, и пусть они разведут костер в нашем пойменном лесу. В тайге, где есть кедрач, где там ель, сосна, там немножко проще. А здесь один ивняк, тополь, и попробуй разведи костер. А так вот ясенек нашли, расщепили, немножко смоляка и нормально. А так, конечно, в походе более эффективно пилка. Напилил по
3-5 метров бревнышки. И любая девочка с помощью вот такой вот коротенькой даже пилочки столько дров нашинкует, что ты и топором столько не У заготовишь. нас обычно горы, вот такие Да, у нас горы горы. дров Вот, получаются. вон Наташа принесла Ну, это я слева, просто. конечно. слева, да. Да и вообще горы. Когда выжить надо, Ну, пурга, дождь, то прям без топора обойтись может и кому-то и можно, но я считаю проблематично. А так начепил веточек, там тоненьких щепочек, и их можно разжечь. вот, а я хочу сказать, что вот когда костер такой огромный разводится из вот таких бревен, то уже сидишь возле него, и в него не надо уже подкидывать бесконечно, как если вот такой Ну маленький да, ты кормить разведешь, его. его надо постоянно кормить, туда надо постоянно что-то кидать. А когда вот так вот навалил сразу целую ясень, Особенно ночью, Да. когда ты ночуешь у костра, то тоненькие они прогорают. 5 минут ты подкидываешь, 5 минут подкидываешь. А так бревен накидал, да, и сиди спокойно. Так. ну вот мы сейчас, вот тот был костер большой-большой, вот с тех пор Гриша еще ни разу не подкладывал. Потому что у нас сейчас пока что варится еда, и нам нужна пока единичка, чтобы была, чтобы картошка варилась, но не выпрыгивала из котелка. Да, то вода выкипит. Да. И И будет- чай закипит и раньше будет времени. жареный, да, и чай. А чай От уже- него идет такой жар, что уже вся одежда у нас высохла на нас. И когда тепло, уютно, костер, то уже и Жизнь налаживается. Погода, ну да, жизнь прям налаживается. Погода, вон уже солнышко. Ну, а когда мы были 5 дней под дождем, там у нас были огромные костры, но тем не менее все равно дождь не прекращался. Он все равно шел и шел и Да, шел ну, и мы шел. его там сами попросили. Дождь попросили? А, ну Да. да, ты этот наколдовал. Нужна была вода. В горах вода это проблема. Ну, Надо спускаться к ручью. И в том месте, как раз мы когда перед этим ходили, и ребята ходили за водой, так медведь встретился им. Они потом несколько дней разговаривать не могли, у них голоса охрипли, они на медведя кричали, отпугивали его так. да, отпугивали. Убегать от медведя нельзя, только кричать, там, руки поднимать, греметь. Другого выхода нет. Ну, а сейчас хорошо, тепло, уютно, даже искупаться уже охота. А там везде такие ямки хорошие. Речка шумит, красота. Вот это и есть бушкрафт. Поговорим о бушкрафте? Заварку приготовить. Да, пусть приготовлено уже все. О бушкрафте. Да. Мы-то не бушкрафт, Ну не бушкрафт. мы просто отдыхаем. Бушкрафт сейчас синоним выживания. Хотя, если дословно взять, то наоборот. Как там? Сосуществование с природой при помощи своих умений и навыков и небольшого количества минимальных инструментов. Вот. Туристы сейчас представляют себя, что они они бушкрафтеры. Да. А на самом деле они как космонавты в открытом космосе. У них столько всяких прибамбасов модных, нужных. И то есть им вообще лес, по большому счету, лес, природа и все остальное даже и не нужно. Они могут со своим снаряжением, Да. хоть в Тибете, хоть под водой, хоть в космосе на воздушном шаре, куча всего. А в бушкрафте самое главное как раз наоборот, что ты в природе и с ней вместе ассимилируешься и живешь с ней в согласии. Выкипело? Вот у нас такой вкусный стол. Картошечка с приправами, сметана, рыба, лаваш, чай. И вот костер с того времени, как он был разведен и навалены в него ясеневые бревна, ни разу в него еще ничего не подкладывали. А около него находиться. Вот около него прямо очень сильно палит вот тут вот, жарит ногу. Очень тяжело.
Но зато сохнет все. Ну, уже, в принципе, все высохло. Вот, а ясень, между прочим, это самые калорийные дрова из тех, которые имеются в нашем лесу. А он даже калорийнее дуба, оказывается. У него температура горения 1000... 200 градусов. Нет, 1080, по-моему. Вот, а у дуба 900 только. Ну, тут вот растет такое интересное растение с таким вот початком. В народе его почему-то, Гриша говорит, очень часто называют борец. Хотя к борцу он отношения вообще никакого не имеет. Это аризема амурская. А растение надо обязательно рассказать детям, что оно очень ядовитое. И кушать эти ягодки нельзя. Вот. А борец — это такая высокая трава с синенькими. Вот он, настоящий борец, выглядит вот так. Это очень ядовитое растение. У него ядовитые цветы, и листья, и корешки, которые как клубни. Тут вот на поляне отдыхает много людей, вандалов вроде нас. Вот. Ну и вот дерево поломанное, к сожалению. Это манжурский орех. И вот это у него, вот это все целиком, это называется лист. Вот такой он сложный лист. Если я сейчас чуть нажму, он отвалится, ну, листочек. То есть лист не вот этот вот листочек, а лист это Лист вот все, вот это вот такой, батарея да. с вот этими штуками. Полметра. Это может. все лист. А точно Лист. так же у орали. У оралей, да. Угу. Вот такие вот бывают огромные листы. Какая красота. Облака купаются в реке.